Чалинг-Валанг. Вот здесь на самом деле находится моя любимая трасса. Я вам сейчас ее покажу. Это черная. Тут я ни разу не спускался и, честно говоря, не хочу. Прям 90 градусов практически. Я не знаю, тут очень страшно. Это 15-я трасса. Есть еще 16-я, тоже черная. Она уходит туда, налево. А направо идет красненькая. И вот ее-то я люблю. Там черная соединяется с моей. И дальше что-то наподобие сине-красной. Хороший уклончик. Чалинг-Валанг с 1150 на 1475 метров поднимает. И опять по моей любимой трассе.